Добрый вечер. Мы с вами встретились на таком замечательном событии. Скажите, пожалуйста, вы давно в биотике? Второй месяц в Биэпике, в компании Биэпик я второй месяц, 2 месяца. А что вам здесь, что вас привлекло здесь? Вообще-то я пришла сюда по здоровью. Но знаете что, деньги лишними не бывают, можно и позаработать. А компания Биэпик мне по духу близко, потому что я работала всю жизнь в системе здравоохранения, работала по призванию, работу, профессию свою любила, обожала. Вырезать будете? Вот. Это мое призвание — оказывать помощь больным, близким. Просто я люблю так. А вы считаете, что этот продукт помогает? Безусловно, этот продукт помогает. Прежде чем дать согласие, я сначала изучала, искала информацию об этом продукте. И когда еще увидела, что в этой компании столько врачей, да еще с такими титулами, как профессора, академики, кандидаты медицинских наук, я просто сдалась безоговорочно. А скажите, у вас какие улучшения в этом продукте? Вы принимаете этот продукт? Я принимаю, да, я уже целый месяц принимаю капсулы. Вообще-то шла на то, чтобы избавиться от бронхиальной астмы. Знаете что, вот гипертония, да, когда-то сильно головные боли меня мучили. Это на второй план отошло, а больше меня беспокоит бронхиальная астма, и анемия. Так вот говорят капсулы диагносты, и они умные, они сами знают, с чего начинать. Так вот, они начали у меня с гипертонии и, видимо, с головного мозга. Потому что я потом припоминаю, невролог мне выставлял диагноз мелкоочаговое поражение головного мозга. Я уже и забыла про это. Вот с этого у меня и началось. Головные боли усилились, давление поднялось. Это так должно быть. Если есть обострение, то значит капсула оказывает свой нужный, правильный эффект. А сейчас вы себя чувствуете? Сейчас я себя отлично чувствую. Я уже перешла на целую капсулу. Прекрасно чувствую. Настроение хорошее, на подъем, головные боли не чувствую. Что есть давление или нет, давления вообще не чувствую. Чувствую себя замечательно. А у вас есть партнеры, которые шишки? И у них тоже, я знаю, что у них тоже есть результаты. Есть. У меня брат тоже принимает капсулы. Родной, да? Родной брат принимает капсулы, и у него настолько хорошие эффекты. Он буквально с первых капсул стал ощущать, что у него прилив сил, столько энергии. Все-таки не молодой, уже 56 лет ему, уже все равно имеются изменения и в позвоночнике, в суставах. У него и суставы больные были, и позвоночник. Так он эти боли не ощущал. Он приходил с работы и вообще не чувствовал усталости. Он еще дома мог чем-нибудь заниматься, чего раньше не было. У него прошли храпы. Ночью он теперь не храпит, нет. Да. Еще хорошие результаты дает его жена. Она уже 2 года страдает. У нее спинномозговая грыжа в поясничном отделе. Делали операцию, операция прошла неудачно. Через месяц повторно сделали операцию. Вы говорили, даже 2 операции. Да, 2 операции. Очень дорогостоящие операции. Столько денег было потрачено на операцию, на лекарства, на уколы, на таблетки, которые еще не только они вроде бы как должны оздоравливать человека, но они параллельно еще на желудочно-кишечный тракт имеют отрицательное воздействие. Так вот, она начала принимать эти капсулы, с 1/3 начала, так она уже с 3-го дня почувствовала облегчение. У нее на месте шва была такая большая обширная отечность, она на 3-й день рассосалась у нее. Ее это удивило. Вообще-то она шла на то, чтобы избавиться от боли, от этой грыжи. А попутно у нее еще, знаете, что настроилось сердцебиение. Она с молоду принимала таблетки для нормализации сердцебиения. Сейчас не принимают. У нее сердцебиение.
Она сейчас сколько получает? Она сейчас начала по 1,1. Одну целую. Да. Как она себя чувствует? Нормально, хорошо она себя чувствует. Она ходила с палочкой, теперь ходит без палочки. Раньше ноги не могла подняться, теперь она их поднимает на 90 градусов. Ну, вот когда лежишь на спине и ноги надо поднять, из-за того, что были болезненные движения, она ноги вообще не могла поднимать. Теперь она эти ноги поднимает до 90 градусов. Здорово, очень хороший результат. Недавно смотрела ее результат анализа крови. Невролог просил сделать свежий анализ. Я посмотрела этот анализ, так у нее анализ идеальнейший был. Потому что невролог сказал, что у нее идет воспалительный процесс, а кровь даже не показывает воспалительный процесс. Соя у нее 4 миллиграмм на литр. Роза, спасибо. Очень рады вас здесь видеть. Тогда через вас. Система здесь возможность улучшить свою финансовую. Конечно, да, да, да.